Здравствуйте, в эфире информационная программа «Настоящее время Азии» с главными событиями дня. В пражской студии я Шахида Якуб. Сегодня в программе. В Казахстане продолжают задерживать гражданских активистов, принимающих участие в митингах протеста против поправок в Земельный кодекс. Главная причина народного негодования – иностранцам дана возможность арендовать сельхозугодия сроком на 25 лет. Я считаю, что сейчас, конечно, власть достаточно сильно напугана всеми этими протестами. В Кыргызстане подросток погиб после того, как оползень накрыл село Аламалуу-Булак. По словам очевидцев, в считанные минуты жилые дома оказались погребены под землей. Мы услышали гул, а потом увидели, как в нашу сторону движется земляная масса. Нас обоих накрыло. Несмотря на режим прекращения огня, в Нагорном Карабахе в результате перестрелок погибают мирные жители. Армения и Азербайджан обвиняют друг друга в нарушении достигнутых соглашений. Москва готовится к Пасхе. В городе появились неоднозначные фигуры и конструкции, а также искусственные цветы и пальмы. Как выяснилось, все это великолепие стоило московскому бюджету около $3 миллионов. Но если все собрать вместе, это получится склад, такой склад неудачных скульптур. В Казахстане продолжаются задержания гражданских активистов, принимавших участие в митингах протеста против поправок в Земельный кодекс, позволяющий иностранцам арендовать сельхозугодия сроком на 25 лет. В Алматы полиция задержала у Национального пресс-клуба около десятка активистов, пришедших на пресс-конференцию по земельному вопросу. Спикеров пресс-конференции, главного редактора газеты «Жас Алаш» Рызбека Сарсенбайолы и гражданского активиста Мухтара Тайжана задержали около здания и увезли в УВД Медеуского района Алматы. Вместе с ними были задержаны еще несколько известных активистов. Через несколько часов их отпустили, предварительно предупредив. Анонс пресс-конференции активисты распространили накануне через соцсети. В Астане также была сорвана пресс-конференция гражданских активистов, представлявших новосозданным движением «Алаш-Жолы». В ряде городов Казахстана в последние дни прошли несанкционированные массовые митинги и одиночные акции протеста против так называемой продажи земли. На этой неделе митинги прошли в Атырау, Семее, Актубе. В четверг в Актау полицейские оттеснили с центральной площади собравшихся на митинг по земельному вопросу, не дав им провести акцию протеста. Земельный вопрос активно дискутируется в казахстанском сегменте социальных сетей после прозвучавшего в прошлом месяце заявления правительства о планах выставить на продажу через аукцион 1 700 000 гектаров земель сельхозназначения. О том, насколько напуганы власти Казахстана поднявшимся народным негодованием и будут ли гражданские активисты продолжать акции протеста. Об этом я разговаривала с активистом из Алматы Жанбулатом Мамаем и активистом из Караганды Галымом Акульбековым. Жанбулат, у меня к вам первый вопрос. Вы были задержаны органами правопорядка и вас отвезли, как я поняла, на допрос. А о чем с вами вели беседу? Да, действительно, сегодня мы были задержаны. Нас с Амиржаном Косановым и Рызбеком Сарсенбаевым доставили Медеуское РОВД города Алматы. Туда приехал в экстренном порядке аким Медеуского района, заместитель прокурора города Алматы. То есть там было начальство ДВД города. И они, по сути, хотели нам вручить предостережение прокуратуры о недопустимости нарушения правопорядка 7 мая. То есть о недопустимости выхода на митинг. И то есть нам озвучили, что состоится обсуждение с руководством города Алматы вот этого земельного кодекса и земельного вопроса нашумевшего. Скажите, пожалуйста, а вас не предупреждали о том, что если вот вы будете продолжать свою гражданскую активность, то за этим последуют какие-то другие уже меры, не предупредительные, а более серьезные? Нам, естественно, сказали о том, что 7 мая власть не допустит проведения мирного собрания в городе Алматы, что они тоже опасаются каких-то массовых протестов в Алматы и считают, что его нельзя проводить, а нужно обсуждать этот вопрос в акимате, обсуждать этот вопрос с участием представителей правительства. Хорошо, то есть я так понимаю, что власть пытается с вами договориться или оттянуть каким-то образом процесс проведения митингов? Я бы не сказал, что власть пытается договориться именно с нами, потому что она, я думаю, понимает, что широкие слои населения, большие массы людей поддерживают этот протест, и они против
данного земельного кодекса. И поэтому я считаю, что сейчас, конечно, власть достаточно сильно напугана всеми этими протестами и пытается донести до общества свою позицию. У меня теперь вопрос к Галыму. Галым, в Караганде еще не было таких протестов, насколько я понимаю, но намечается. Будете ли вы их проводить? Да, по заявке мы уже дали заявку в Акимат. Мы на 21 число дали в форме митинга заявку. 2 человека организаторы, Альтхажа Фазыл и Кульбеков Галымбек, это я. Ну и да, у нас такая же ситуация, уже Альтхажу Фазылова вызывали в Акимат, его принимал областной аким. И, в общем, оговаривали такие моменты, будет, не будет акция. Скажите, пожалуйста, вы считаете, что власть напугана тем, что может произойти? Все-таки Караганда – это город шахтеров, они первые обычно выходят в Казахстане на протесты. Я думаю, что власть напугана, конечно же, потому что все видели, что происходило в Украине, арабская весна какая была, Кыргызстан. То есть я думаю, что власть напугана и будет, конечно же, всеми способами пресекать и мешать протестам. Ну а вот вы, как гражданский активист, который там находитесь, вот протестный электорат, он большой, может ли вот эти поправки к земельному кодексу всколыхнуть всю волну недовольства, которая накопилась в казахстанском обществе? Вопрос острый, потому что он затрагивает такие вещи, которые людей волнуют. Людей волнует будущее. Хорошо. Джамбалат, к вам вопрос. Скажите, вот аренда земли иностранцам на 25 лет, это скорее вот главный пункт, насколько я понимаю, который вызвал народное негодование. Насколько вероятность того, что казахстанский парламент услышит протестующих? 1 июля 2016 года начинается реализация с аукционов 1,7 миллионов гектаров земли. Я считаю, что сейчас, конечно, власть шокирована теми масштабными акциями протеста, которые прошли в Ахтубе, в Атырау и Семей, и намечаются в Алматы. Поэтому я думаю, что в ближайшее время власть наверняка одумается, и данная поправка будет отменена. Галым, а скажите, пожалуйста, вот вы все-таки в области гражданской своей деятельности давно уже продолжаете. А когда в последний раз казахстанские власти слушали народ? Власть прислушивается к народу, это не в ее традициях. Все-таки власть у нас принципиально дистанцируется от народа, чтобы ей не мешали делать какие-то свои вещи. Я не помню таких случаев, когда бы прислушивались. А что будет, если вдруг все-таки вот этот земельный участок, его продадут с аукциона? Тогда чего мы можем ожидать? Ну вот все пойдет как по накатанной. Власть поговорила с вами, с гражданскими активистами, сказала, хорошо, мы об этом подумаем, и все равно сделала, как решила. Все на этом не закончится. А после аукционов будут предприняты действия, то есть это коснется людей, которые работают на земле. Будут столкновения интересов, поэтому я думаю, что этот вопрос на этом не остановится. Спасибо. А что вы думаете по этому поводу, Джамбалат? В данном случае, как я уже сказал, есть мощнейшая мобилизация общества, беспрецедентная. Власть сейчас находится в таком, скажем так, перед такой дилеммой, очень серьезной дилеммой. С одной стороны, это китайские инвесторы, привлекательность китайских инвесторов и денег, миллиардов долларов, и с другой стороны, вот такая вот мощнейшее давление со стороны общества. Я думаю, что, естественно, единственным выходом, по крайней мере сейчас, это должна быть отмена данной нормы закона. Подросток стал жертвой оползня в Кыргызстане. 27 апреля 2 сошедших друг за другом пласта земли весом несколько тонн накрыли 6 жилых домов. 14-летний Урматбек Улу Эрлан не смог убежать от стихии. Ползень накрыл село Аламалуу-Булак под вечер. В считанные минуты жилые дома оказались погребены под землей. Местным жителям еще до приезда спасателей удалось вытащить из-под завалов женщину на 7-м месяце беременности. Девятиклассники Урматбек Улу Эрлан и Мирбек Айталиев пасли скот, когда их накрыло земляной лавиной. Мирбека спасли сотрудники МЧС.
Мы искали свою скотину у подножья гор. В один момент сельчане стали кричать нам, чтобы мы убегали. Мы услышали гул, а потом увидели, как в нашу сторону движется земляная масса. Нас обоих накрыло. Кто-то подбежал и вытянул меня. В тот момент, когда люди пытались вытащить моего друга, сошел второй оползень. Нам пришлось бежать. Друг остался лежать под землей. Президент Кыргызстана Алмазбек Атамбаев выразил соболезнования семье погибшего мальчика и выделил 100 тысяч сомов из своего фонда соцзащиты. Глава правительства поручил министру чрезвычайных ситуаций ускорить работу по переселению жителей из районов, где сохраняется угроза оползней. В Кыргызстане сейчас более 4 тысяч семей проживают в оползнеопасных местах. Несмотря на то, что людям выделены суды и земельные участки в других районах, переезжать они не желают. Жители села Аламалоу-Булак, где вчера сошел оползень, в этом году получали предупреждение 18 раз. А на севере Казахстана продолжают бороться с последствиями паводка. Десятки домов все еще непригодны для жилья, а поселок Заречный Северо-Казахстанской области и вовсе отрезан от мира. Специальная комиссия занимается оценкой ущерба, и, как выясняется, обещанную компенсацию смогут получить далеко не все. Подробности у наших коллег. Я даже могу вам показать, просто закрыла. Смотрите, что произошло. Пострадавшие из-за паводка в Северо-Казахстанской области не могут получить компенсацию. Люди жалуются на волокиту. Мебель и одежда Кульпаш Байтуяковой испортились в результате наводнения. Пол в доме покрылся плесенью. Стены в трещинах, потолок может обвалиться. Женщина говорит, что местные власти вновь и вновь запрашивают документы для выделения компенсации. Но ВОЗ и ныне там. Комки, стены все отваливаются. У меня чердак протекает, я каждый год ремонтирую. Потолок прогинается, я каждый год что-то делаю, нанимаю вот так вот. Пол сгнивает, я опять перестилаю. И что только я не делала, и глину, и все засыпала, чтобы вода не приходила. Вода все равно приходит. Каждый год приходит. Так что я не знаю, что теперь вообще делать. Мархаба Жаншина даже не слышала, что владельцам затопленных домов будут выплачивать компенсации. После паводков пол в ее доме пришел в негодность. Поврежденное имущество она восстанавливает за свой счет. И говорит, что представители местных властей к ней после паводков не приходили. Мы для себя сохранили там чеки, что мы вот потом какие материальные понесли, что это, и все. А так, чтобы нам с акимата сказали, а это нет. В областном акимате подтверждают, что пострадавшим из-за паводков компенсации еще не выплачивали, за исключением живущих в селе Донецкое, которое пострадало больше других. На восстановление жилья там выделили 2 миллиона тенге, на компенсацию за павший скот – 1 миллион тенге. Сумма ущерба в других населенных пунктах еще подсчитывается. Сумма ущерба по жилью подсчитывается, а конкретные суммы определяются комиссиями в каждом районе, частными оценочными организациями. В соответствии с этим всем будут выплачены деньги. В акимате обещают определиться с суммами компенсации в течение 2 недель. Пострадавшие к озвученным срокам относятся со скепсисом. Нургуль Алина, Азаттык ТВ. Далее в программе. Несмотря на режим прекращения огня, в Нагорном Карабахе в результате перестрелок погибают мирные жители. Армения и Азербайджан обвиняют друг друга в нарушении достигнутых соглашений. Москва готовится к Пасхе. В городе появились неоднозначные фигуры и конструкции, а также искусственные цветы и пальмы. Как выяснилось, все это великолепие стоило московскому бюджету около $3 миллионов. Но если все собрать вместе, это получится склад неудачных скульптур. Организация Объединенных Наций обеспокоена эскалацией насилия и увеличением количества жертв на востоке Украины. По данным организации, за время войны в Украине погибло свыше 9 тысяч человек и более 21 тысячи получили ранения. Об этом сообщил членам Совета Безопасности помощник Генсека ООН по политическим вопросам Таебрук Зерихун. Заместитель Генсека ООН также подчеркнул, что ситуация в зоне конфликта остается сложной и нестабильной. Высокопоставленный дипломат, в частности, отметил трагический инцидент, который произошел 27 апреля, когда по меньшей мере 4 мирных жителя погибли и 8 получили ранения в результате артобстрела в селе Еленовка под Донецком. Погибшие люди, изрешеченные пулями, осколками, изгоревшие автомобили, воронки на полотне дороги. Именно такую картину зафиксировали наблюдатели ОБСЕ, прибывшие в село Еленовка на территории так называемой ДНР. По данным украинских СМИ, здесь находится блокпост пророссийских ополченцев. ДНРовцы вину за обстрел Еленовки возлагают на украинских военных. Представитель администрации президента Украины по вопросам антитеррористической операции Александр Матузяник заявил, что трагедия произошла в результате несоблюдения Минских соглашений незаконными вооруженными формированиями.
Напряженной остается и ситуация в Нагорном Карабахе, где, несмотря на режим прекращения огня, продолжаются перестрелки между силами самопровозглашенным Нагорным Карабахом и азербайджанской армией. Азербайджан сообщил о том, что в результате обстрела села Чеменли в Агдамском районе 1 человек погиб и 8 других получили ранения. Армения также говорит о постоянном нарушении перемирия со стороны Азербайджана. Сообщается, что вдоль линии соприкосновения в Нагорном Карабахе каждый день гибнут люди. Обстрелу подвергаются и приграничные села Таушской области Армении. Подробности репортажа Рейтер. Азербайджан, Армения и власти самопровозглашенной Нагорно-Карабахской республики сообщают о возобновлении обстрелов на линии разграничения конфликтующих сторон. По сообщениям властей Азербайджана, в селе Челеменли Агдамского района в результате обстрела погиб 1 человек и ранено 8. Как передают российские СМИ, от полученных ранений в больнице скончался еще 1 человек. В Агдамском и Тертерском районах Азербайджана снарядами разрушено не менее 50 домов. МИД и Министерство обороны в Баку утверждают, что огонь по азербайджанским населенным пунктам вели вооруженные силы Армении с оккупированных территорий. Азербайджан считает Нагорный Карабах своим. Оборонное ведомство Армении заявило о почти 2 десятках нарушений перемирия со стороны азербайджанских военных. Минобороны самопровозглашенной НКР, которую поддерживает Армения, утверждает, что азербайджанская армия в ночь со среды на четверг вела огонь из установок залпового огня и танковых орудий вдоль всей линии соприкосновения. Наиболее интенсивному обстрелу подвергся населенный пункт Мадагис. Это видео выложило на своем фейсбуке Министерство обороны Армении. Очередное обострение в зоне замороженного конфликта вокруг Нагорного Карабаха произошло в начале апреля. Стороны согласились на прекращение огня после 4 дней боевых действий. Германия простила Кыргызстану долг в 13,5 миллиона евро. Эти деньги были получены на различные инфраструктурные проекты. Как сообщил министр финансов Адылбек Касымалиев, заложенные на погашение внешнего долга средства останутся в республике и тратятся на внутренние проекты. Республика остается должна Берлину более 72 миллионов евро с учетом уже списанной суммы. Тем временем в Бишкеке развернулось масштабное празднование 138-летия города. Сотрудники муниципалитета и 1500 школьников поздравили город и устроили флешмоб. Они исполнили гимн столицы. Наше желание, желание всех горожан, чтобы город преображался. Наш город растет. Если город растет, значит он развивается. 138 лет для города – это не такой большой возраст. Пусть Бишкек живет и процветает еще не одно столетие. Село Аракол Кочкорского района Кыргызстана превратилось в туристический объект благодаря необычному водному источнику. Из 80-метровой глубины на поверхность земли выходит вода, которая горит. Местные жители верят в ее полезные свойства и считают это место святым. Вода загорается только при выходе из источника. По словам сельчан, в ее составе есть газ, что и является причиной необычного явления. На скважине можно вскипятить воду или сварить яйца. За день сюда приезжает до 100 туристов не только из соседних стран, но и из Европы. Да, эту воду называют горящей водой. Она полезна для здоровья, лечит от многих болезней, например, от кожных заболеваний или аллергии. Мы можем кипятить воду и жарить яйца на огне. Можно приготовить еду. Чайник закипает в течение 20 минут. Вот он, видите, закипает. Мы решили сделать скважину и за домом, но там вышла обычная вода. Поэтому это Богом нам данная вода выходит только вот здесь. А часто приходят посмотреть на эту воду? Ну, в день, наверное, около 100 человек. Приезжают туристы из Казахстана и Франции. Они очень удивляются, что Кыргызстан такое святое место. В составе воды есть газ, вот он и горит. А сама вода холодная, но горит только газ, который выходит вместе с водой. Поэтому вода гореть может только здесь. А если отлить и унести, газ выветривается, и вода уже не горит. Вот так наливаешь воду, не вынимая бутылку из воды. Иначе газ улетучивается, и вода теряет свои полезные свойства.
Перед Пасхой Москву украсили. Но, по крайней мере, столичные власти считают, что украсили. По всему центру города появились странные фигуры и конструкции, а также искусственные цветы и пальмы. Как выяснилось, все это великолепие стоило московскому бюджету около $3 миллионов. О том, кому и почему были уплачены эти огромные деньги и нравится ли москвичам праздничное убранство, Вадим Кондаков. На Москву, словно циклон, обрушилась красота, неожиданная и необъяснимая. Огромные фигуры, искусственные цветы и яйца, много яиц, различных размеров и форм, даже с заячьими ушами. Пройти мимо этого без снимка или селфи просто невозможно. А интернет кипел от возмущения, безвкусица, убожество, позор. Из-за этого даже пришлось перенести гигантскую травяную женщину с Пушкинской на столичную окраину, к метро Сходнинская. Но среди всей этой охаянной красоты все равно царила потребительская гармония. Вам нравится вот эта вся эта красота? Да, вполне. А вас не смущает, что дорого стоит слишком для города? С налогов оплатится, все нормально. Я вообще прямо в восторге. Серьезно? Прям вот все бы себя впитать бы. Мне цветы нравятся, потому что их слишком мало. Красиво, очень даже красиво. Никогда такого не видели. Удивительно, но то, что архитекторы и дизайнеры единодушно признали главным провалом года, горожане приняли и полюбили, потому что впервые так близко увидели паблик-арт. Людям, собственно, поэтому, возможно, многим и нравится, потому что все, как дети, падки на яркие цвета. Даже то, что мы имеем, можно было бы сделать так, что все были бы не против. Вот в чем. Но если все собрать вместе, получится склад, так и склад неудачных скульптур. Как оказалось, заказчиком уличных украшений был столичный департамент торговли, а исполнителем некая фирма «Московский сувенир плюс» с уставным капиталом в 10 тысяч рублей и офисом-невидимкой по указанному юридическому адресу. Нас интересует вот этот дом. Этот красивый бело-розовый дом, который является жилым, и внизу которого находится только багетная мастерская и неведомая железная дверь, в которую мы пытались позвонить, но нам никто не открывает и не отвечает. Здесь нет ничего, ни вывески, ни мемориальной таблички, что указывало бы на то, что именно в этом доме рождались легендарные ушастые яйца и гигантские травяные женщины. Ничего хотя бы отдаленно напоминающее «Московский сувенир плюс». И это странно, ведь компания получила от города заказ стоимостью в 187 миллионов рублей. К тому же, как утверждают в партии «Яблоко», без какого-либо конкурса. И уже далеко не в первый раз. Эта компания участвовала в 11 тендерах. Из этих 11 только в одном случае была конкуренция. Налицо признаки коррупции. Мы обнаружили также, что один из совладельцев – это дочь депутата Герасимова. Как же так? Герой всех мальчишек 80-х. Храбрый и честный робот Вертер из любимого фильма «Гости из будущего». И вдруг такой скандал. Потомки нам этого не простят. Депутат Мосгордумы Евгений Герасимов не смог найти время на встречу с нами, но по телефону сообщил, что ни он, ни его дочь Москву яйцами не украшали. Она сколько-то уже какое-то, по крайней мере, время ближайшее обозримое, она не имеет никакого отношения к этой кампании. Она не принимала никакого участия ни в конкурсах, ни в чем, тем более, вот в этом оформлении в том числе. Вот бы забыть обо всей этой темной истории, подавить бы горькое разочарование и не думать о заявлениях в прокуратуру и антимонопольную службу, которые настрочили буквоеды из «Яблока». Но спрятаться не получится, ведь повсюду торчат уши яиц, и страшная зеленая женщина путешествует по Москве, словно не желая отпускать в прекрасное далеко. Вадим Кондаков, Станислав Феофанов. Настоящее время. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в соцсетях и на сайте currenttime.tv. Мы встретимся с вами на следующей неделе. Всего доброго.